Уже не первый год мой друг просит меня сделать видео про Harvest Moon. Глядя на этот внушительный список игр, вы понимаете, что меня останавливает. Но раз уж сквозной темой этого 32-битного лета, кстати, последнего 32-битного лета на нашем канале успейте увидеть, будет клевая жизнь в выдуманном мире, то очередная часть из многих Harvest Moon отлично подойдет для затравочки. Чувствуете этот свежий воздух? Видите это солнышко, даже если вам, в лицо хлещет дождь, а кое-кто еще даже идет по снегу? Как бы то ни было, зима ушла. А посему, от имени себя, властью данной мне собой, я торжественно объявляю начало 32-битного лета. Ура, поддонки! Кто трезвый, тот лох. У каждого из нас есть свой особый, любимый, выдуманный мирок, в котором мы хотели бы поселиться навсегда. И было бы опрометчиво думать, что это просто из-за приятных воспоминаний, детских привязанностей. На самом деле, друзья, все эти выдуманные миры объединяет нечто общее. А именно то, что в этих мирах интересная жизнь, насыщенная жизнь, стремительная жизнь, полная эмоций и смелых поступков. Клевая жизнь. Здесь, конечно, возникает недоумение, что же такого стремительного и клевого в жизни колхозника? Но давайте скажем честно, серия Harvest Moon – это кристаллизованная мелкобуржуазная мечта. Сначала нам за даром достается не просто участок, а участок с готовым домом. Кстати, это забавно обыграно в первом приличном клоне Harvest Moon, игре Stardew Valley, когда главного героя цинично душит мегакорпорация, а затем он получает в наследство ферму от дедушки. И вот он уже бежит к новой свободной жизни, где никому ничего не должен, где все его, все свое, и земля там такая плодородная, что воткни палку и та зацветет. И никаких тебе болячек, никакого тебе пенициллеза, ни тли тебе, ни спорыньи. Даже засухи нет, даже бури в Stardew Valley не сравнятся с настоящим градом. А какая там урожайность? И самое главное, в любое время года у вас всегда купят ваш урожай, и всегда будет спрос на любую вашу продукцию, что на сырье, что на товары кустарного производства. Да еще и по самым твердым ценам, и никаких тебе дефолтов, никаких скачков цен на нефть. Да даже налоги платить не надо. Если и существует иллюстрация мира и покоя, то вот она пред вашими очами. Разве это не клевая жизнь? Однако размеренной жизни огородника все же не повредит некоторая перчинка. И в первую очередь поэтому главной героиней обзора будет выбрана не просто очередная игра Harvest Moon, а именно первая игра в подсерии Rune Factory. В ней, помимо садоводства, мы еще и занимаемся битвами с монстрами, но при этом всегда можем вернуться в свой уютненький домик с огородиком. Настоящая мечта. У этого выбора есть и личная причина. На момент знакомства с игрой я страдал от тяжелой депрессии, и это страшная вещь. Еда невкусная, цвета блеклые, шутки не смешные, музыка неинтересная, фильмы скучные, а игры не развлекают. Rune Factory A Fantasy Harvest Moon стала воплощением моих желаний. Главный герой утратил память и оказался в уютном городке с добрыми людьми, где без всякого риска мог начать новую, лучшую жизнь на собственном участке земли в собственном уютном домике. Я тоже мечтал многое забыть и сбежать куда-нибудь, где царят мир и покой. Поэтому, наверное, неудивительно, что эта игра нашла такой эмоциональный отклик. Лично для меня серия Harvest Moon является некоторым феноменом. Дело в том, что игры, в общем-то, достаточно посредственные.
Нельзя сказать, что плохие, именно что посредственные, когда вроде бы совсем не дотягивают до полноценного хита, но все же далеко не так плохие и могут подарить заинтересованному игроку немало приятных часов. Это и правда интересное явление. Раз за разом игры получают скромные оценки, но новые части все множатся и множатся. Возможно, дело в том, что до определенного момента Harvest Moon была единственной в своем роде. Возможно, этому поспособствовало то, что из-за средних оценок другие разработчики считали, что нет смысла копировать игры про фермеров. Так что серия Harvest Moon имела этакое свободное пространство, где царствовала единолично, и поэтому могла спокойно и неспешно развиваться. Так и получилось, что эти игры, достаточно нишевые и особо критикой не обласканные, в конечном итоге стали самыми влиятельными в своем сегменте, и теперь любая игра про садоводство будет так или иначе ориентироваться на них. И хотя Stardew Valley получила немалую известность, она в первую очередь обрела свою популярность именно как первый толковый клон Harvest Moon. Вот и оцените сложившуюся картину. Пока в 2016 году не появилась первая версия Stardew Valley, у этой серии вообще не было конкурентов. Наверное, для тех, кто не в теме, будет очень странно осознавать, что длинная вереница нишевых игр повлияла, например, на популярную Animal Crossing, которая волей-неволей вынуждена копировать даже определенные элементы управления из Harvest Moon. Это управление было одной из неудобных и даже причиняющих серьезный дискомфорт черт ранних Harvest Moon. Все дело было в отсутствии вменяемого инвентаря, вследствие чего приходилось мотаться туда-сюда за рабочими инструментами. То за лейкой, то за мотыгой, то за косой. Наверное, реализм и все дела, но очень быстро душа начинала просить просто обычного инвентаря, как и в любой другой игре. И это еще одна причина, почему сегодняшний выбор пал именно на первую часть Rune Factory. Это первая попавшаяся мне игра из серии, где был реализован вполне привычный для любой игры инвентарь, и больше не нужно было мотаться между грядками, скотиной и сараем. Вследствие этого игра стала действительно удобной и затягивающей, ведь пропала одна из наиболее раздражающих условностей. Теперь мы могли заниматься с удовольствием всем тем, чего и хотели. Возделывать сад, ловить рыбку, просто в меру геройствовать. Ну и, конечно, как это было заведено еще со старых частей, можно жениться. Можешь поцеловать невесту. Правда, цензура в американской локализации запрещала однополые браки, и это, конечно, большая потеря для нас. Из-за этого беспредела мне пришлось жениться на хозяйке горячих источников. Черт, ну почему в жизни так не бывает? На самом деле, сама по себе механика выращивания урожая вполне может принести уйму удовольствия. И здесь не нужно быть латентным огородником, скорее наоборот, на настоящем огороде так не расслабишься. Но вот в формате игры это такой медитативный процесс, когда ты можешь позволить себе не думать, в хорошем смысле не думать, давая отдых натруженной голове, и вместе с тем, расслабляясь под монотонный геймплей, делать что-нибудь еще. Прослушать всю дискографию какой-нибудь группы или какие-нибудь любопытные лекции, да и просто аудиокнигу, с которой давно хотел ознакомиться. Это и есть самый настоящий отдых, который может дать игра. Но если говорить о личном восприятии, то, наверное, я не буду одинок, вспомнив о несомненном очаровании игр на Nintendo DS. Каждая игровая консоль имеет свой шарм, и поэтому мы любим их все. DS и PSP были в этом плане особо удачливыми. Они пришлись на такое время, когда игровая индустрия была на своем пике, и тогда выходило такое сумасшедшее количество хороших игр, что и по сей день копание в их богатейшей библиотеке напоминает вид спорта. То и дело находят какие-нибудь пропущенные шедевры. Rune Factory вряд ли можно назвать пропущенным шедевром, но все же она типичный случай, когда ты буквально вслепую берешь любую игру на DS и не остаешься разочарован.
Такой вот парадокс. DS была безнадежно слабой консолью, особенно в сравнении с PSP, но игры на ней были не просто увлекательными, в них можно было жить, то есть подолгу и с увлечением играть, чему, кстати, очень располагает портативность. В некотором смысле я изголодался по DS, потому что все мечтал поиграть в ремейки 3 и 4 Final Fantasy, но тогда еще заполучить собственную консоль казалось невозможным. Уже скоро я заработаю денег на первой работе и объявлю родителям: я купил консоль, а отец недоуменно скажет: попросил бы, мы бы тебе и купили. А что, так можно было, что ли? В любом случае было грех жаловаться, подвалило счастье в виде мощного компьютера, кстати, тоже от родителей, который тянул эмуляторы DS и PSP. Со стороны это выглядело в высшей степени странно. Наконец-то прогресс дошел до того, чтобы по-настоящему мощный на тот момент компьютер полноценно мог эмулировать гораздо более слабую портативную консоль. И ведь так было на протяжении всей истории эмуляции. Но вот они, эти игры, предо мной, и наконец-то они все мои. Все игры на Nintendo DS объединяла характерная черта. В них не было ни грамма красивой графики, но они вызывали схожее чувство, как если бы вы играли в самую передовую техническую новинку, когда даже геймплей не был похож на все, что было до этого. Успех заключался в хорошем дизайне, когда даже при технической ограниченности игре было чем удивить, даже если дело касалось какого-нибудь традиционного жанра. Даже если игрок уже знаком с серией Harvest Moon и весь этот геймплей ему не в новинку, в этой игре все равно заложен такой мощный заряд, что не получится закрыть на это глаза. Возможно, потому что играть в нее удобно, и вся эта простота располагает к себе, потому что не перегружает и не утомляет. И даже эти мутные грязные текстурки, эти угловатые модельки выглядят так наивно. Возможно, из-за такого же доброго и незатейливого сюжета. При всей своей любви я бы не назвал Rune Factory шедевром, но, как уже говорилось, это настолько типичная игра для DS, что если бы она была моей первой игрой на этой платформе, то я бы влюбился в нее так же, как когда-то, еще в темные времена, когда не мог эмулировать DS, влюбился в ремейк третьей финалки. Вот и подумайте, какая же силища скрыта в этой не самой мощной консольке и в ее огромнейшей библиотеке. Так что дело не только в ассоциациях или потаенных желаниях. Просто Rune Factory, не притязая на нечто особенное, невольно отразила ту золотую и уникальную эпоху в видеоиграх, которую мы так любим. И поэтому та самая размеренная и тихая жизнь, которую мы в ней ведем, обретает новые краски и смыслы. Ведь эта игра напрямую отсылает нас на одну из лучших консолей в истории, когда почти все игры были именно такими. Это была клевая эпоха. И поэтому жизнь в Rune Factory тоже была клевой жизнью. Если вам хочется еще обзоров, то приглашаю вас на канал Радио Последнего Фантазера. Начиная с завтрашнего дня, в рамках 32-битного лета, с мая по август включительно, на нем будут выходить мини-обзоры в формате аудио из серии «Утро понедельника». И еще раз поздравляю с началом 32-битного лета.